Смотрите, это факел в реальной жизни. Теперь его нет. Костер. Мы жгем уже много. Вау, костер. Круто. Костер. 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 Мы сделали костер. Мы делаем факел. Ну сейчас. Ну ладно. Смотрите, факел. Это факел из бумаги. И он горит. А это то, чем мы будем поджигать этот факел. И он горит. Смотрите, как это завораживающе. Особенно в небе. Вау. Круто. Свечка? Свечка. Это огненная свечка. Ого, это огненная свечка.